откуда-то не возьмись, тепло появилось, и он отключается, а эта печь гоняет. Очень удобно, но есть нюанс. Мы можем как-то интегрировать теплый пол, подсоединить к печи. Печь установлена, она весит тонну, установлена прямо на деревянном полу. Тут какой-то непонятными штуками, что это все закрыто. Добрый день всем. Сейчас едем на реальный объект и расскажем, как квадратную и круглую печь можно объединить в один дымоход. Конечно, поговорим о деньгах, расскажем, какие деньги эта система обошлась нашему заказчику. И маленький бонус в конце видео, как по неназначению можно использовать духовку в печи. Поехали! Ну вот, друзья, мы приехали с вами в дом, и чтобы вы представляли, этот дом первый этаж, 80 квадратных метров первый этаж, стены газосиликат, толщина стен 25 сантиметров, и снаружи он облицован обычным кирпичом. Кроме как печного отопления, электрического водяного котла, теплых полов по первому этажу, здесь пока нет никакого отопления, отапливаемся печами. Печь вот мы сейчас истопили, даже жарко, там 22-23 градуса где-то в доме. А за бортом -2, теплый пол. Имеет по первому этажу 4 контура. Кухня-гостиная, здесь у нас 2 контура. Есть контур в прихожей и контур в туалете. Сейчас к печи подсоединен 5-й контур. В прошлом году, честно говоря, мы видео хотели снимать еще раньше, но в прошлом году нам, когда мы печь поставили, там через несколько месяцев нам позвонил заказчик и говорит: мне сейчас ребята делают теплые полы, мы можем как-то интегрировать теплый пол, подсоединить к печи, чтобы экономить электроэнергию. Ну, теории много, практики мало. Мы говорим, давай попробуем, и смотрите, что у нас получилось. Мы хотели вам показать, как не по назначению используется духовка. Конечно, очень горячо, но вот смотрите, какая штука. Открываем духовку. Тут какой-то непонятными штуками, что это все закрыто. Это утеплитель. Ну, чем нашли, тем и заткнули духовку, чтобы там было погорячее. И вот он, теплообменник. Сварили металлическую конструкцию, раму, и накрутили на нее 20-миллиметровая, по-моему, это гофрированная нержавеющая трубка, по которой идет теплоноситель. Купили целую бухту 30 метров, и вот здесь накручено 25 метров. Примерно 7 литров воды. И все это лежит прямо на огненной плите, прижато к стенкам, духовка пышет теплом. И практика эксплуатации показала очень бешеную экономию по электроэнергии. Затапливаем печь, через 2 часа котел, установленный на 25 градусов, отключается, и теплый пол греется именно этим теплообменником. Каждые 30 минут, если мы печь топим, на 1-2 градуса температура теплоносителя повышается. Прекратили топить печь, ну и где-то примерно глубокой ночью котел опять, электрический котел водяной опять включается, и в таком ленивом режиме 20 секунд работает, там, минуту отдыхает. Ну вот, друзья, мы с вами тут протиснулись под лестницу, не очень удобно. Здесь как раз электрический котел висит, который работает на теплый пол. И впоследствии его переключат кранами, там как-то отопители наши собратья к газовому котлу подключат. Сейчас подключен котел, и видите, цифра 31. Это значит, теплоноситель выходит 31 градус. Это 0 означает, что котел выключен, 0 потребления электроэнергии. И 1,5 это давление в атмосфере, 1,5 атмосферы. Вот у нас теплый пол, идет на контура. А вот эти 2 сопли, это как раз то, что мы вам показывали и выходит из духовки. Вот это вот теплое, это попрохладнее, вот он теплый идет, поступает в обратку, перемешивается и в котел. Котел думает, что откуда-то не возьмись, тепло появилось, и он отключается, а эта печь гоняет. Очень удобно, но есть нюанс. Нюанс заключается в том, что за этой системой нужно следить. Если сейчас вдруг выключат электричество, то у нас есть специальный маленький бензогенератор, который мы срочным образом запускаем и подключаем насос, чтобы он гонял систему. Иначе все это может закипеть и так далее. Поскольку это временная система, за ней следят.
то есть я хочу сказать, что к таким системам нужно относиться более бережно и советоваться с людьми, которые все это делают. Ну, а теперь пойдемте посчитаем, в какие деньги печь обошлась нашему заказчику. Таким образом, нам заказчик сказал, что вот зимой он за 140 квадратных метров первого и второго этажа, общая площадь отопления, он платил всего лишь 1500 рублей за электроэнергию. Ну, согласитесь, это вообще ни о чем для 140 квадратных метров. Ну, а газ скоро будет, его уже опломбировали, скоро ленточку перевяжут. И тогда необходимость вот этого счастья пропадет, мы просто его отстригнем, вытащим, все замуруем, и духовка будет работать по своему назначению. Ну а теперь пойдемте на второй этаж поднимемся, покажем вторую печь, покажем дымоход, как они подсоединены. Пойдемте. И вот здесь вот, сейчас на 2 секунды остановимся, вот это вот народное достояние газовое, которое уже, слава богу, опломбировали, скоро ленточку перевяжут. Ну а пока греемся печами. Пойдемте. Ну вот, друзья, мы на втором этаже. Вот это одно большое помещение, 60 квадратных метров. Печь установлена, она весит тонну, установлена прямо на деревянном полу. Но дело все в том, что вот тут вот в районе столба, там под нами туалет, и стенки, перегородки из кирпича, поэтому плечо, деревянное плечо балок короткое, и это все дело стоит надежно, крепко. Понятно, если бы 6-метровый пролет был бы, все бы прогнулось и ничего не выдержало. Печь сейчас горячая, чтобы вы представляли, значит, второй этаж у нас 60 квадратных метров, это каркасник. Стены 25 сантиметров, утепление потолка 300. И вот эта печь, хотя у нас по паспорту она идет на 30-40 квадратных метров, отапливается спокойно 60, батареи пока холодные. 2 раза в день топим, утром топим, на день топим печь в ночь. И здесь 24 градуса. Прекрасно. Целый год люди жили, просто не нарадуются. Ну и, соответственно, мы видим труба, врезка трубы, прочистная заглушка прочистная, чистить горизонтальный участок врезки дымохода. Ну и там дальше идет общий стояк дымохода, который от первого этажа, от камина поднимается. И в него же врезана печь. В данном случае сейчас они подключены одновременно, все работает, все прекрасно греет. Таким вот образом это все происходит. Понятно, что если бы здесь были какие-то перегородки, какие-то комнаты, то в них было бы более прохладно. А как же еще может туда тепло? Только через дверной проем. Ну, это вот какая-то либо бильярдная, тут что-то будет, я не знаю, какая-то, может, игровая комната. Печное отопление рулит. Печное отопление рулит. Итак, давайте посчитаем, в какие деньги вся эта история обошлась нашему заказчику. Значит, печь 156 тысяч, вторая печь 78, дымоходы, шибера, крышные разделки, работа печников, куда без нее, да, 65. Поскольку 2 печи, тут скидка 15,5. Итого вот это все счастье 347, 300 рублей и очень шикарная по электроэнергии экономия, где-то 40 тысяч. Так что я думаю, что жалко, газ ему дают вот сейчас. Еще бы 2-3 года, он бы точно печь отбил. Так что всем жарких, хороших печей. Работайте с выдумкой, тепла, уюта. Пока.